Друзья, всем большой привет! В ближайшем будущем нам в продажу добавят ИСУ-152К, я думаю, уже на этой неделе. Думаю, многим из вас эта ПТшка может быть интересна. Поэтому сегодня речь пойдет о ней. Присаживайтесь поудобнее, мы начинаем. ИСУ-152К это такая ИСУха, которая была она раньше, до того, как забрали у нее пушку. Главное достоинство этой машины это ее орудие, соответственно, БЛ-10А. Видим, что у нас на 8 уровне 286 мм пробития базовым бронебойным снарядом и Альфа 750. Я так полагаю, это самое большое пробитие на уровне в принципе, и если вы играете в одноуровневом бою, выцеливать вам никого абсолютно не нужно, потому что этого за глаза хватает. Голдовый подкалибр пробивает 329 мм, с альфой также 750. Фугас пробивает 90, с альфой 950. Если фугасом попадаем по какой-то легкой СТшке, ему будет очень-очень больно. Видим, что разброс на 100 метров у нас 0.43. Сведение 3,5 секунды и ДПМ в районе 2368 очков в стоке. Ну, то есть, в принципе, оружие очень мощное, способное пробивать без выцеливания. Машина крайне хорошо фармит, поскольку имеет большой альфа-страйк за выстрел. А от этого вы должны, в принципе, отталкиваться, то что вы с 2 выстрелов, в принципе, отбиваете свои очки прочности, а это уже немало. По бронированию поговорим с вами в Collision. По подвижности машина не самая приятная, то есть 40 километров она и набирает, хоть и нехотя. Видим, что у нас двигатель 600 лошадиных сил и 12,7 лошадей на тонну. 40 километров вперед и 12 назад. Маскировка очень неплохая в стоке, 15.05 в неподвижном состоянии и 9.06 в движении. Базовый обзор 350 маловат, то есть машина слепая. Давайте поговорим о сборке, как эту машину собирать и сравним ее с обычной ИСУхой. Видим, что машины очень даже похожи. Разница только в бронепробитии. У премиум тачки 286 мм, а у ИСУхи 260. По ощущениям могу точно сказать, что на базовой ИСУхе 260 бывает маловато. На премиум машине 286 это на вылет. В одноуровневом бою особенно. Даже с девятками вы будете пробивать уверенно цели. Главное не отходить на слишком дальнюю дистанцию, потому что машина все-таки имеет далеко не рекордный показатель в плане точности. Видим, что у нас разброс со 100% экипажем 0.41, сведение 3.36, что не является рекордом каким-то. По модулям имеет смысл ставить, соответственно, обязательно досылатель, для того, чтобы перезарядка наша была 16-12 секунд. Дополнительно по улучшению орудия можно поставить вентилятор и улучшенный прицел. Я думаю, это самое оптимальное будет на данном этапе сборка. Мы стоим как можно дальше от цели, это 2-3 линия. Можно, конечно, иногда поехать и с тяжами постреляться, но машина не имеет рекордное бронирование для такого геймплея. Но будут бои, когда нужно ехать вперед и разносить всех и вся. По перкам имеет смысл прокачать маскировку, боевое братство для улучшения всех характеристик и радиоперехват, либо же орлиный глаз. А лучше и то и другое, чтобы поднять ваш обзор, потому что базовый обзор реально маловат. Поехали в Collision. Collision модель этого танка выглядит таким образом. Видим, что у нас рубка имеет приведенку 98-100 мм. Маска кое-что способна отбивать. Там такой довольно слоеный пирожок. ВЛД 84, НЛД 106-107 мм. В бортах брони чуть-чуть есть, но она способна отбивать только 7 уровни. С 8-ками, 9-ками, 10-ками будут пробивать на вылет, за исключением попаданий в маску и в орудие. То есть эти зоны способны что-то отбивать. В остальном машина очень не бронированная, и я не советую на ней идти в размены. По броне разобрались, друзья, давайте посмотрим бой и поговорим, кому она нужна. Поехали в бой. Бой, друзья, у нас на карте Энск. Видим, что забросила сетап с 8 уровнями. Одноуровневый бой, одним словом. У игрока видим, что по оборудованию стоит досылатель, вентилятор и улучшенный прицел. Играет в большинстве своем на ББшках, это абсолютно правильно, и имеет обычные расходники. ИСУ-152К это машина, которая подойдет многим игрокам, за исключением прям тех, кто только-только начал играть, потому что машина действительно способна фармить хороший урон, фармить очень хорошие горы серебра, потому что альфа-страйк за выстрел довольно большой. И по доходности 3-4 выстрела вам способны приносить достаточно серы для того, чтобы считать бой удачным. Действительно, за 2 выстрела отбивать свое хп не каждая машина способна, вы это сами прекрасно понимаете. Здесь главное просто от уровня боя играть. Если видите, что с десятками стараться разрывать дистанцию, если одноуровневый или еще, тем более кто-то по уровню ниже, можно ехать на первую линию, как в этом бою. Как вам, друзья, моя модельная стрижка? Думаю, многим понравится. Это как в начале моего канала. Решил постричься, а то очень жарко. Забирает он здесь из 6.
Видим, что на зелени противников практически нет, они все поехали по F-линии. Видим, что ТТ-позиции там дикий страх происходит, огромное количество целей. Катается здесь 44-ка, с которой нужно помогать. Пробует выцелить, но он в рельефе, немного неудобная цель для него. Так вот, друзья, хорошая ли эта машина? Давайте, мы же смотрим ролики для этого, чтобы понять, кому она нужна. Для фарма, я считаю, для среднего игрока это отличный вариант. Заиметь доходный прям танк, тем более пушка действительно крутая. Ну, то есть, вы сами понимаете, 286 миллиметров на 8 уровне, это на вылет. Это очень хорошее бронепробитие, плюс орудие не самое косое, откровенно говоря. Если улучшать его прицелом, то можно спокойно на средней близкой дистанции работать. 750 это на 2 выстрела вам практически любой СТ. На 2,5 выстрела любой ТТ. Очень комфортное орудие, можно играть, как видим, он уже 3 выстрела, 3 трупа. Реализация 100%. Заехал он в бортину к тяжам. К СТшкам получает 2 неприятных шота, дает отличный альфа-страйк по 3-4-3. 1967 урона за 4 выстрела у него есть, ему еще не особо повезло с целями, давайте откровенно говоря. Если бы он поехал в ТТ, я думаю, урона было бы больше. Бой на мастера, соответственно. Получает неприятный шот от ВК-101П. Промазывает он здесь, пробовал дать по Су-130ПМ, поторопился. Орудие, друзья, такое, это советская машина, лучше иногда подсвестись, чтобы наверняка уже отстреляться. Будет забирать ВКшку. Спокойно в борт ему дает. Проблем возникать никаких абсолютно не должно, потому что 286 пробития, вы чего. Поэтому давайте подведем итог. Бой максимально короткий будет. То есть я не буду затягивать. Я посмотрел в этот раз реплей для того, чтобы понять. Посмотрел несколько реплеев. Но там были либо печальные, где игрок стоит весь бой. Это неинтересно. Это такой самый подходящий, чтобы показать возможности машины. Так вот, для фарма она отлично годится. Вы можете фармить как и в среднем бою, то есть по дистанции, так и в дальнем, если будете попадать. На дальность, конечно, орудие не самое крутое. Честно вам говорю, то есть попадать будет сложновато. Но если будете выбирать такие позиции, чтобы вы были не прям далеко от врага, где-то на средней дистанции, сможете спокойно настреливать. Особенно в те моменты, когда у вас будет прокачана хорошо ваша маскировка с умением. То есть у вас будет камуфляж и умение маскировка на 100%. Иногда можно будет занимать такие позиции, где вы будете способны наносить хороший урон и не светиться. Потому что машина имеет очень даже неплохую маскировку. По фарму, из-за того, что большой альфа-страйк, можно выводить хорошие суммы серебра за бой, особенно с доп. Резервами. Поэтому, если брать эту машину как фармера, это однозначно имеет место быть. По броне, конечно, не забывайте, то, что у вас хрустальный танк, который иногда что-то отбить способен, но в основном вы будете отлетать с 3-4 попаданий по себе. Поэтому запоминаем, что брони нет. Пушка пробивная, фармовая, поэтому если хотите заиметь хорошего фармера, можно брать. Если сравнивать ее с другими ПТ, она однозначно будет интереснее, чем Скорпион. За исключением того, что у Скорпиона есть рубка, а здесь ее нет. Но выдать по танкам 750 урона за выстрел, это очень приятно. Альфовые танки играются приятными ощущениями. Поэтому, друзья, надеюсь, на ваш вопрос я ответил. Если так, палец вверх, комментарий, подписка. До новых встреч в эфире.